Что такое кашель? Кашель – это наш защитный механизм, который помогает дыхательным путям освободиться от инородных частиц, от вирусов и так далее. Кашель появляется из-за вирусных инфекций, например, простуда, грипп, ковид, при курении или вейпинге, при постназальном затеке, когда слизь по задней стенке стекает из носа в дыхательные пути и раздражает кашлевые рецепторы, при рефлюкс-эзофагите, когда желудочный сок попадает из желудка в пищевод, раздражает пищевод и, соответственно, через тоненькую стеночку воспаление передается в бронхи, где раздражаются кашлевые рецепторы. В норме у нас соляная кислота из желудочного сока в пищевод не должна попадать. Также могут некоторые препараты вызывать кашель, например, ингибиторы АПФ, заболевания нижних дыхательных путей, бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких. В каких случаях с кашлем надо точно и срочно обратиться к врачу, расскажу в следующем рилсе.